Здравствуйте! С вами Оксана Нестеренко, прямая ученица Бутейка, методист-ревизор его метода в Украине, врач. Практикую метод Бутейка и преподаю его уже 31 год. И сегодня я хотела бы поговорить с вами о том, как правильно кашлять в связи с методом Бутейка. Очень часто пациенты задают мне такой вопрос: почему? Потому что во время кашля дыхание становится глубоким. И следующие рекомендации в связи с этим, которые давал Константин Павлович. Кашлять нужно с закрытым ртом. Почему? Потому что если вы кашляете с открытым ртом, вы вдыхаете вот так глубоко. Глубокий вдох, во-первых, это гипервентиляция, которая еще больше спазмирует ваши бронхи. Во-вторых, воздух, который захватывается вами, раздражает рецепторы трахеи, и кашель еще больше усиливается. Если вы будете кашлять с закрытым ртом, то этого не происходит. И кашель проходит достаточно быстро. Кроме того, с закрытым ртом в ротоглотке образуется область повышенного давления, что способствует более быстрому отхождению мокроты. Кашлять с закрытым ртом очень сложно первых 2 дня. Почему? Потому что мышцы, которые участвуют в кашле, вокруг рта, они не привыкли так кашлять. То есть непривычно эти мышцы держать, когда вы кашляете. Но если вы позаставляете себя всего-навсего 2 дня, то через 2 дня вам будет кашлять с закрытым ртом уже очень легко. Но через 2 дня, может быть, вам это уже и не понадобится. Я знала одного пациента, он пришел ко мне на курс обучения методу, и он мне сказал следующее: 20 лет назад я был на вашей лекции, я не ходил к вам на группы, потому что у меня не было возможности, но на лекции я услышал о том, что кашлять нужно с закрытым ртом. И что вы думаете? Когда у меня случился бронхит, врач поставил диагноз бронхит. Я начал кашлять с закрытым ртом. Кашель прошел за 2 дня. Я за 2 дня полностью вылечился от бронхита. Вы можете себе представить, человек вылечился от бронхита только от того, что кашлял с закрытым ртом. Ну, безусловно, не каждый бронхит пройдет так. Бывают бронхиты, которые требуют медикаментозного лечения. Но вот такой случай был. И очень часто, и каждый день я наблюдаю пациентов, которые, если начинают кашлять с закрытым ртом, имеют очень быстрый эффект улучшения состояния. Я очень рада, если сегодняшняя рекомендация вам поможет в жизни. Подписывайтесь на мой канал. Впереди еще очень много важной и полезной информации. Приходите ко мне в группы, приходите ко мне на индивидуальные занятия. Буду очень рада, если увижу вас в числе своих единомышленников. До встречи!